Всем привет, с вами Типок, и сегодня у нас будет подкаст на тему, почему Лего так дорого стоит и что вообще с этим делать. Начнем с того, что я расскажу о нескольких своих тегах. Начнем с первого тега, который я себе выписал, а именно, что Лего сотрудничает с другими компаниями, так называемые соглашения, которые он заключает с другими компаниями. Приведу пример, например, Гарри Поттер. Лего уже на протяжении, наверное, лет 20, а может быть и больше, заключает контракты с Гарри Поттером, то есть Warner Brothers, и выпускает наборы под названием Лего. И с каждым годом это становится все больше и больше. И естественно, что Лего должна платить часть от заработанных денег самой студии. То же самое, например, с Marvel. То есть, вот придя в магазин на полке, в следующий раз, когда придете в магазин на полочках, посмотрите, что вы там увидите. А вы увидите там, как многие считают, несправедливость. Потому что наборы по Lego Marvel будут стоить примерно в 1,5-2 раза дороже, чем наборы Creator с обычными детальками. Спросите, почему же они так? Почему же наборы Marvel стоят в 1,5 раза дороже? Все просто. При заключении соглашения компания, с которой заключает Lego договор, разрешает пользоваться именами, брендом, героями, которые они придумали. То есть то же самое Disney. Но мы сейчас говорим про Marvel. Marvel, то есть, разрешает пользоваться своими супергероями, делать копии на этих героев, клеить свой бренд прямо сверху на самом наборе. И, естественно, Marvel хочет с этого что-то заработать. Они делают это не просто так. Понимаете, у них такая большая реклама, их фильмы набирают просто гигантские кассы, собирают в кинотеатрах. И вы думаете, им нужны типа какие-то копейки? Конечно же нет. И поэтому Лего приходится поднимать цену. Ведь это же не просто какие-то детальки в Креаторсе. Здесь у тебя фигурки, которые имеют какую-то свою ценность, которые, не просто так лежат там, понимаете? Это все равно же нужно будет заплатить потом Marvel за этих фигурок, дизайнерам, которые создавали эти фигурок. То есть там не просто детальки, знаешь, у Лего гигантская база различных деталек. И в наборах Creators они просто мешают детальки друг с другом. Да, там тоже есть дизайнеры, которые придумывают идеи. Но сравните дизайн придумать самолетик или полностью с нуля спроектировать Халка. Биг-фигурку Халка. Естественно, здесь видно различия четко. Идем дальше. Disney. То же самое. Различные фигурки, замки, отрезки из фильмов. Очень много Лего любят всякие вырезки сильно делать. Миньоны. То же самое. То есть в миньонах сами вот этот концепт миньонов. Мини-фигурки. И очень много таких серий есть. То есть даже тот самый Animal Crossing, который вышел буквально совсем недавно, появилась такая серия у Лего. Тема так называемая. И у меня, кстати, даже есть обзор на один из таких наборов. То есть там уникальные мини-фигурки и интересный дизайн. Мы теперь переходим потихонечку к... Вот когда я говорю уникальный, вы, я думаю, уже все догадались, мы переходим к уникальности и моему второму тейку, а именно к ограниченным тиражам, понимаете? Что происходит с наборами Лего? Лего выпускает набор, потом он собирает какое-то определенное количество своих фанатов, да, продается, и затем через год, 2 или 3 Лего перестает выпускать этот набор. Да, затем, что происходит затем? Затем Лего либо выпускает ремейк этого набора, либо не выпускает этот набор вообще, все. Он уходит в лету, понимаете, канул в лету, все, не перестает выпускаться. Что это означает? Это означает, что люди, которые хотят купить этот набор, после окончания его продаж, не могут купить его.
То есть спрос на этот набор остается, а предложения уже нет. К чему это приводит? Ну, вы сами, естественно, понимаете, что появляются так называемые перекупы, которые перепродают этот набор на всяких сайтах, скупают набор, а потом перепродают его. Конечно же, Лего с этим борется, тем, что она выпускает ремейки. То есть мы каждый год видим ремейки по Лего, сейчас забыл, как называется, Гарри Поттеру. То есть каждый год выходят ремейки там старых наборов, которые выходили еще лет 10-15 назад. Лего практически старается постоянно, каждые там несколько лет выпускать ремейки, выпускать новые наборы, новые детальки. Но проблема-то в чем? Проблема-то в том, что те детальки и те мини-фигурки, которые были те 10 лет назад, их уже никто не выпускает. Нет, они все. Таких станков уже нету. Естественно, у Лего остались все вот эти наработки и все такое, но эти детальки больше не выпустятся. Они остались там. И, естественно, они будут иметь повышенную ценность, чем те, что прямо сейчас продаются на полках. Хотя иногда бывает по-другому, но вы знаете, есть всегда исключения. Так вот, к чему я веду? Потому что, естественно, это эксклюзивность и этот ограниченный тираж. Не всегда он, кстати, ограничен. Всегда это можно, понимаете, понять. Иногда выходит какой-нибудь набор, самый обыкновенный, ты думаешь, ну, наверное, он не наберет. А потом буквально через месяц Лего перестает выпускать, и все. Теперь это просто уникальная новинка. То есть то же самое, я знаю, один пример был с Лего Бэтмен. Лего серии Бэтмен. Лего выпустили набор с Бэтменом, с новой, с вот этим, как называется, лампой Бэтмена, которая светит в небо, с Бэт-лучом. И там в комплекте была мини-фигурка Бэтмена, и у нее был плащ. Но при этом сверху была такая броня, которая этот плащ изгибала так, что ткань портилась и, приобретала форму некрасиво, понимаете? То есть она портилась, и тем самым, такой изгиб был очень некрасиво. И Лего заметил это буквально сразу же, убрала с продажи этот набор и перевыпустила, но уже без плаща. И теперь та самая версия, которая с плащом, то есть она не изменила все, оставила обложку такой же, Лего, компания, имею в виду, у этого набора. Оставила номер, инструкцию. Инструкция нет, инструкция, естественно, изменилась. И в конце тоже из деталек, количество деталек это тоже убрали. И теперь тот набор с плащом стоит колоссальных денег. То есть это был дешевый набор за 10 евро, за 100 до 1000 рублей. Теперь же это супер дорогой набор, который ты вообще очень тяжело найти, понимаете? Вот то, что я говорю. Естественно, есть там, где это все логично, там, где все это подкреплено чем-то. То есть, например, тот же самый набор, который перманентно набирает в цене и растет постоянно. Это набор по сериалу «Странные дела». Потому что, естественно, он в единственном экземпляре, его уже давно Лего не выпускает. И, конечно же, он будет расти в цене и с каждым годом становится все дороже и дороже. То есть такие примеры тоже есть. То есть это не обязательно должна быть какая-нибудь оплошность или ошибка. Это может просто какой-нибудь эксклюзив. Или, например, всякие там с «Звездными войнами» тоже очень много всяких интересных наборов. То же самое происходит с наборами, например, от Гарри Поттера. Есть очень много старых наборов, например, там один из самых знаменитых, который мне сейчас приходит на ум, это где Гарри Поттер на кладбище, и там восстание, так называемое восстание Волан-де-Морта, где у Волан-де-Морта была, по-моему, прозрачное то ли тело, то ли голова, и это теперь именно сам этот Волан-де-Морт очень дорого стоит. И, в принципе, сам этот набор, если он еще не распакованный, имеет там цену в 5 раз дороже, чем он сам есть. Также, помимо эксклюзивности, тоже хочу добавить эксклюзивность. Факт, что, например, на всяких различных комиконах, лего-сборах, фанатов, понимаете? И выходят специальные эксклюзивные лего-мини-фигурки. Одна из самых популярных, это, естественно, вот этот Человек-паук, который там был выпущен, когда-то там давно-давно-давно,
на каком-то там из комиконов. И теперь он стоит буквально там $1000. Естественно, это уже именно эксклюзивность, сделанная от Лего. То есть это не какая-то оплошность, не запланированная. То есть это четко запланированная эксклюзивность от Лего. То же самое могу привести пример с Лего музеем. То есть Лего музей, где там в Дании, где он там находится, где есть у них, когда ты приходишь в музей, ты можешь купить там специальный эксклюзивный набор. И там, например, они устраивают какие-нибудь специальные праздники, и там раз в год ты можешь подойти и купить какой-нибудь эксклюзивный набор, который продается только сейчас и в будущем будет, естественно, стоить дорого. То есть иногда все-таки можно отследить, что... Но сейчас, смотрел в новостях, очень популярно, когда ты приходишь в Лего-магазин, там тебе говорят выстроить свою собственную инструкцию из 6 кубиков Лего. И ты из них выстраиваешь, после чего тебе дают, там, естественно, одинаковые наборы, 6 красных кубиков Лего. Возможно, больше, я просто уже забыл. 6 или 8 кубиков Лего тебе дают красных. И они запечатаны. И вот я смотрел видео TikTok, где человек спрашивает, что типа, открыть этот набор сейчас, собрать свою инструкцию или оставить его и потом в будущем продать подороже. То есть всякие эксклюзивности, все вот это, естественно, будет в будущем расти в цене. Я не говорю, что это должно обязательно всегда расти в цене, но в основном да. Теперь давайте обсудим, почему же это растет в цене. Почему вообще эти наборы должны расти в цене. Здесь я хочу отметить то, что Лего, это компания, которой, не один десяток лет. То есть все знают, естественно, эту историю, что Лего начали производить сначала деревянные игрушки, и потом потихоньку начали производить потом из пластмассы, и завоевывали рынок, пока не завоевали рынок вообще всего мира. Естественно, что Лего это не вчера появившийся бренд, который только там начал развиваться, какие-нибудь там китайской подделки, нет. Это бренд с гигантской историей, которому много лет уже следит за качеством, за своей продукцией и за, естественно, коллаборациями. Потому что вот я считаю, что именно благодаря коллаборациям и всяким совместным выступлениям Лего стал таким популярным. Производя необычные кубики, вот эти наборы Creators, как там еще называется, честно говоря, набор, где просто детальки идут разноцветные, никогда бы оно не стало популярным. Но благодаря своим постоянным вот этим вот инфоповодам, я так называю их, коллаборациям и совместному выпуску совместных наборов с различными брендами, там мало, вот это я уже всех перечисляла, могу перечислить еще раз. Звездные войны, кстати, нельзя забывать, ведь это большой-большой пласт. Потому что по Звездным войнам выходили не только наборы, еще и игры компьютерные. Также нельзя забывать обязательно про настольные игры. Кстати, переходите, смотрите мое видео про настольную игру Monkey Place, которая у меня вышла на канале, обзор, где я в нее играю. Поэтому тихо. Поэтому все эти бренды, естественно, это все помогает Лего развиться. И коллаборация с Fortnite, где Лего выпустили игру Fortnite, и это просто взорвало интернет. Различные другие игры, которые прямо сейчас взрывают интернет. То есть Лего постоянно с кем-то коллаборирует и постоянно растет в цене. И поэтому вот эти эксклюзивности будут, я считаю, что бесконечно. Все время популярны. Да. Они, никогда не могут перестать популярными, потому что, почему? Если Лего постоянно растет, с чего он должно упасть? Я вот еще думал о такой идее, что, допустим, мы знаем, да, что Лего не производит больше старых наборов, да? Что Лего все перестал производить, они производят только постоянно новые. Делают ремейки, продолжают производить новые. Почему бы Лего не производить все наборы? Давайте представим, смоделируем такую ситуацию, что Лего начало производить старые наборы, выпускать их тоже. Я не знаю, почему, по какой случайности, но вдруг Лего такие подумали, собрались в маркетинговой своей группой и решили: все, с сегодняшнего дня мы выпускаем все наборы, которые у нас есть. Все наборы, которые когда-либо выходили, мы будем их выпускать все заново. Вы думаете, что произойдет? Во-первых, это
гигантские затраты. Ну, это естественно, это было всегда и будет всегда. В-третьих, вы представляете, насколько сильно упадет количество наборов, выпускаемых их заново. То есть это тотальная отмена коллаборации со всеми сразу же. Плюс, если мы вспомним старые наборы, а там же их было очень много, всякие Губка-бобы, всякие там космосы, покорение космоса, да даже те самые пират Карибского моря. Очень много коллабораций было у Лего. Прикиньте, сколько им придется компанию написать, чтобы восстановить все эти договоры. То есть, ну уже понимаете, почему это не может быть нереально. Во-вторых, представим, у Лего за всю историю было выпущено, даже я не знаю сколько, ну там десятки тысяч различных наборов. И сейчас Лего в один момент их всех выпускает. Ну, вот просто зайдите в свой магазин, сходите в магазин и посмотрите, сколько места занимает Лего на полках в магазине. Один стеллаж, да? Ну, если это, конечно, большой магазин, не знаю, там двухэтажный, 2 стеллажа. И представьте теперь, сколько Лего нужно будет стеллажей, чтобы занять все наборы Лего. Ну, целый магазин, да? Ну, то есть целый магазин игрушек, которые вообще, ну, на всех игрушках, должен быть просто заполнен Лего. Ну, или в ином случае, если они ставят два стеллажа, то им придется заполнить весь свой склад Легом. И тут я хочу привести, например, ситуацию из моей жизни. То есть, вот в моем городе у магазине Лего, как происходит? Если приходит новая поставка им Лего, ну, то есть я это замечал, и я это знаю. Если приходит новая поставка Лего, а у них на полках все еще там лежат какие-то наборы, и там, например, ну, знаете, один набор занимает гигантское количество места, вместо которого могло бы там целая партия новых стать. То что они делают? Они берут набор, вот этот, клеят на него этикетку с 30% скидкой и ставят другое место. А на стеллаж, где этот набор стоял, выставляют новинки со склада. И таким образом на складе не простаивается, то есть освобождается место на складе, и новый набор быстрее продается. Выгодно магазин, покупателю, да и самой компании Лего, потому что их новинки, которые они вот-вот выпустили, не лежат на складе, знаете, там 2-3 месяца, и только через 2-3 месяца они наконец-таки подают на стеллажи, когда это уже вообще никому не нужно. То есть с мини-фигурками, например, вот я вообще, честно говоря, протупил сильно на мини-фигурках, потому что я их купил вообще вот просто на следующий день, после того, как они появились в магазине. То есть они появляются в магазине, мне приходит сообщение, что новые мини-фигурки появились в магазине. Я сразу же иду их уже смотреть, ну, знаете, там, минифиг-скан, иду их сканировать, скорее искать мини-фигурки нужные на следующий же день. Покупаю, кладу их у себя в шкафу и успешно забываю примерно на месяц. То есть просто представьте, я примерно целый месяц подряд не то чтобы не записал, типа, и мне было не смонтировать. Я даже не записывал это видео. И только через месяц я такой начинаю вспоминать, что, блин, у меня же там мини-фигурки лежат. Срочно иду записывать видос, монтирую его еще где-то неделю, выкладываю и, ну, понимаю, что у всех уже есть видео про мини-фигурки 27 серии, кроме меня. И что я, как всегда, опоздал. Поэтому, ребят, это будет очень смешно, если... Ну, то есть вы понимаете, насколько сильно Лего-компания пострадает, если их новые какие-то коллекции не будут выложены на полке сразу. Потому что вышло... Ну, во-первых, давайте подумаем. Я сейчас подумал относительно меня, то есть относительно моих просмотров, относительно моих подписчиков. Давайте подумаем по поводу компании Лего. Она закупила рекламу. Реклама оплачена, идет реклама по телевизорам, во всяких каталогах, везде. В соцсетях. Во всех приложениях Лего идет реклама, что 27-я серия мини-фигурок, ура, новинка, что же там выпало? А в магазинах их нет. А в магазине поступает только через месяц, потому что, ну, полки были забиты, видите ли. Ну, это же так не должно быть, нет. Новинки должны выходить, поэтому, ребят, то, что Лего, чтобы искать старый набор, ну, это просто нереально. Конечно, все мы хотим, чтобы, блин, ну, если не старый набор, хотя бы выпустили бы детальки. Да, это было бы классно, но... пропадает весь смысл, понимаете? Вся суть редких деталей уходит на нет. А ведь редкие детали, это, ну, просто гигантский такой
пласт в продажах Лего. Хотя, вот честно говоря, я слышал какие-то истории, что типа Лего вообще борется с этим всем. Что Лего против вообще всех этих перепродаж. Но не знаю, честно говоря, насколько сильно это правда и насколько сильно вообще этому всему можно доверять. Сколько сильно это все проверенная информация. Давайте пойдем дальше. Но мы уже поняли, что Лего не может начать выпускать все детальки разом. Точнее, все наборы разом. И мы уже поняли, что Лего будет продолжать коллаборировать со всеми, что это естественно. Представим такое. Почему бы Лего не снизить свои все цены на 10%? Ну, то есть, кому от этого будет хуже? Да, они будут зарабатывать чуть меньше. Но такое, сколько Лего уже заработало и сколько они будут зарабатывать в будущем. Сколько они уже заработали? Они работают уже много лет. Почему бы им просто взять и сделать, не знаю, акцию, не снизить все свои цены на 10%? Людям приятно, им не сильно убытки. Так вот, вы думаете, не сильно убытки, да? 10% снижения цены, 10% снижения стоимости компании Лего. И это еще приблизительно. Скорее всего, это спровоцирует так называемый обвал цен. То есть, я забыл, как это называется. Только что в голове было. В общем, цены на Лего, на акции Лего упадут нереально сильно. То есть, вы понимаете, что будет? Это будет полный спад. То есть, я не помню, совсем забыл слово английское какое-то. В общем, то же самая ситуация, например, сейчас, в моем времени, вот сейчас, когда вышла эта запись, произошла с компанией Nvidia, произошла с компанией Nvidia. Акции обвалились просто нереально. А все потому, что вышла другая нейросеть, которая не использует их чипы. То есть китайцы смогли обучить свою нейросеть, не используя их чипы. То же самое произойдет с Лего. Я не буду ходить от темы, я просто скажу, что то же самое произойдет с Лего. Понимаете? И это никак здесь избежать. Что еще такого не сказал? Наверное, я не сказал, вам должен сказать обязательно про то, что... Ну, я говорил уже про то, что с временем Лего наборы остаются ценнее и ценнее, потому что их больше не пускают. И вот я вам такой дам совет. Можете зайти по ссылке в описании. В описании будет ссылочка на сайт, называется Brick Economy. Там очень интересно, можно посмотреть, проследить прямо за каждым набором. Это не реклама, естественно. Это просто я рассказываю для фанатов Лего, как я, которым тоже очень интересно, что происходит с Лего. Можете спокойно зайти по ссылке в описании и посмотреть Brick Economy, сайт, на котором можно отследить, выросли цены, на какие наборы, на какие темы. Прям вообще даже можно посмотреть на отдельные детальки. То есть цену за последние, вот когда деталька вышла, и до сегодняшнего времени, в реальном времени, можно следить, какие цены на всякие детальки. Советую, я лично там постоянно смотрю. То есть выходит какая-то новая тема, я смотрю, какой у нее прирост, слежу, вот таким образом можно, кстати, даже следовать, какие наборы вы хотите купить. То есть вы не знаете, какую тему закупить. То есть вот я, например, видел на ютубе буквально несколько недель назад видео, где человек говорит, что я инвестирую в Лего. И покупает наборы, которые на вот этом сайте, я, естественно, сразу их пробил на сайте, вообще просто на самом низу. То есть они не то чтобы даже растут, они идут вниз. И он говорит, ну, я не знаю, ребят. Я не буду, естественно, ставить ссылки никакие, можете сами поискать. Там он покупает, по-моему, какие-то лего-машины всякие там серии Audi, что-то он покупает какие-то. Ну, в общем, вот эти, которые Лего серия Speed, как так это называется. Покупает всякие машины и говорит, что, ребят, скоро они вырастут в цене. Я не знаю почему, потому что, мне кажется, они крутые. Очень печально, что люди не знают о том, что есть такой сайт. Я ему, естественно, написал в комментариях, но, по-моему, он мне не ответил. Это просто очень печально, потому что знал бы он про этот сайт, он бы никогда в жизни не купил бы эти наборы. Потому что просто, чтобы на сайте, смотрел бы, что какие-то сейчас наборы в самом топе, и купил бы именно их. Поэтому, если вы тоже планируете инвестировать в Лего, поступайте как этот человек. Зайдите на сайт, изучите, посмотрите, какие наборы сейчас популярны, какие темы сейчас популярны, какие темы, наоборот, в минус уходят. Зайдите в магазин, смотрите, что у вас в магазине. То есть, если вы заходите в магазин, то написано, что вы зашли на сайт Brick Economy,
посмотрели там, вам сказали, что о, такой набор очень сильно растет, вы пошли в магазин, а на него нету скидки. Ну, подумайте, может быть, несколько раз. Может быть, подождать, пока на нем будет скидка, и купить тогда, и тогда вы заработаете дополнительно. То есть, например, вот я стараюсь покупать наборы только со скидкой. Это раз. А во-вторых, я смотрю, естественно, на их вырост в цене. То есть, вот я совсем недавно походил в магазин, где я помню, я рассказывал уже ранее, что где-то 30% скидки на наборы, которые не выставляются на стеллаже, лишние. Вот я заходил туда и как раз-таки увидел офигенный набор, который, посмотрел, я пробил его. И он растет в цене. И еще и со скидкой 30%. Ну, это просто супер, я считаю. То есть, за такую цену вы даже не найдете его нигде, ни в никаких магазинах, там, знаете, поддельных всяких, там, магазинов подпольных. Даже там его не найти. Что еще? Еще я вам советую, если кому интересно, есть сайт. Тоже полезные фичи. Мы перешли от стоимости на цены Лего к полезным фичам потихонечку. Я смотрю так. Есть еще такой сайт, называется Brick Recognize. Тоже будет ссылочка обязательно в описании. Там можно сфоткать любой кубик Лего, и сразу вам найдется его номер на бриклинке. И фотографии, и вообще, в принципе, все номера. То есть вы спокойно сможете его найти, посмотреть, что это вообще за деталька. То же самое потом вбить его на Brick Economy и посмотреть, какая его цена сейчас. Очень интересно, да. Что еще? Ну, в итоге, давайте так, подведем небольшие итоги. Как небольшие? Подведем полноценные итоги. Посмотрим, что у нас в итоге выходит. Что Лего стоит столько, сколько оно должно стоить. Почему? Потому что это большая компания, у которой есть много контрактов с различными брендами, у которой хорошее качество. Кстати, я вот сейчас хотел подвести к финалу, вспомнил про качество, и давайте я вам сейчас скажу еще кое-что. Я записался это в теге, сейчас вот совсем вспомнил под конец уже. Все мы знаем такие бренды, как Кетчуп, Памперсы, Чупа-Чупс. Это бренды, которые из названия бренда стали словами, олицетворяющими товар. То есть они уже стали словами нарицательными, понимаете? Ты не приходишь в магазин и говоришь: дайте-ка мне томатный соус. Ты приходишь в магазин и говоришь: кетчуп хочу. Тебе показывают там какой-нибудь Любеево, знаете, всякие другие бренды. Но ты все еще называешь это кетчупом. Потому что бренд стал настолько тесно ассоциироваться с товаром, который он производит, что теперь этим словом называется сам товар. То же самое с чупа-чупс. Ты говоришь: леденец на палочке, пожалуйста, мне покажите. Ты говоришь: хочу чупа-чупс. То же самое стало с Легом. Лего и слово конструктор, который стоит из таких деталей подобного вида, теперь стали просто называть Легом. То есть Лего настолько мощно вжилось уже в нашу память, что стало словом, описывающим конструкторы. Я видел очень много видео на ютубе, где говорят, что типа: делаю обзор на Лего из Китая. То есть там бренд абсолютно другой. Но мы настолько привыкли, что именно детальки ассоциируются с Лего, что они даже называют не Лего, подделку какую-то, конструктор, Легом. Естественно, за это тоже надо платить. Ну, что вы хотите? Тем более, мы уже с вами обсудили, что будет, если цены Лего снизить. Что будет, если Лего будет выпускать старые детальки. Мы все обсудили. Я считаю, что вам должно быть абсолютно понятно, почему Лего такое дорогое. Если вы как-то не согласны с моим мнением, пожалуйста, комментарии абсолютно открыты. Я готов любого выслушать. Также, если вам нравится такой формат видео, то есть, аудио, не знаю, как это выложить, как назвать, подкастов. Короче, если вам нравятся такие подкасты, обязательно пишите мне в комментариях, напишите, поставьте лайк, подпишитесь на канал. В следующем, если вам понравится сильно такой формат, я обязательно выпущу второй подкаст, где обязательно отвечу на все ваши вопросы в комментариях. Абсолютно все обсужу. Плюс у меня уже есть несколько заготовленных дополнительных тем, на которые можно поговорить. Очень много чего высказать, обсудить. Поэтому подписывайтесь на канал. Обязательно, ребят. Ставьте лайк, пишите комментарий, что вы думаете по поводу моего нового формата. Всем спасибо за прослушивание, за просмотр. С вами был Типок. И всем пока.